Если вы когда-нибудь задумывались, как одна встреча может изменить все, просто досмотрите до конца. Иногда судьба тихо заглядывает в офис и переписывает правила игры. Тишина — вот что первым ощущаешь, входя в здание корпорации Альтамира. Высоченный стеклянный небоскреб будто рассекает небо над Мехико, холодный и величественный. Внутри же точность, как в часах, сделанных в Швейцарии. По коридорам неслышно скользят туфли по мрамору, голоса звучат шепотом, а улыбки натянуты и выверены. Все держится на одном законе — страхе. Империя Дамиана Альтамира не знала другого способа управления. Когда на горизонте появился рассвет, на 48-м этаже с панорамными окнами Люсиана, начальница HR-отдела, срочно собрала персонал. «Нам срочно нужна новая ассистентка». Голос ее дрожал. «Мисс Мендес уволилась. Сегодня утром». Нервный гул прошел по залу. Это была уже 4-я за 2 месяца. Уволилась или ее сломали? Прозвучал чьих-то шепот, вызвав волну тревоги. «Господину Альтамиру нужна помощница. Уже сегодня», — сказала Люсиана, закрывая папку с таким напряжением, что побелели костяшки ее пальцев. Есть ли кандидатуры? Молчание. Тягучее, липкое, как туман. Никто не решался стать очередной жертвой. Ведь Дамиан Альтамир — это не просто имя. Это приговор. В свои 35 он был лицом бизнес-журналов с заголовками вроде «Беспощадный стратег» или «Человек из стали». Его серые глаза будто видели слабость за версту, а улыбка, редкая, резкая, словно тень, случайно промелькнувшая на лице. «У моей сестры есть подруга», — робко подала голос Каролина из бухгалтерии. «Только закончила магистратуру. Умная. Ты уверена?» — спросила Люсиана, глядя как на наивного ягненка. «Ей нужны деньги. И она упертая. Позвони ей. Но предупреди, это не работа, это экзамен». Двери лифта открылись не на том этаже, и Химена Аранда, держа в одной руке кофе, а в другой портфель, поспешно поправила воротник. «48-й, пожалуйста», — бросила она мужчине, вошедшему следом. Юбка-карандаш слегка жала, одолженные туфли врезались в пятки, но ее улыбка, кривая, настоящая, никак не хотела сходить с лица. «Первый день в Альтамире?» — с усмешкой спросил тот. «Ага. Возможно, и последний», — засмеялась Химена, расплескав немного кофе. «Ты ведь не хочешь пропустить момент, когда героиня случайно проливает кофе на самого льда в костюме. Тогда оставайся с нами. Впереди самое интересное». Когда Химена добралась до 48-го этажа, ее шаги эхом отдавались по мраморному полу. Холл был ослепительно белым, с деталями из стали и стекла, как операционная, только для бизнес-операций. Ресепшионистка, словно робот с идеальной укладкой, окинула ее быстрым взглядом. «Химена Аранда. Я на собеседование на должность ассистентки», — выдохнула девушка. «Вы опоздали на 10 минут», — холодно ответила та. «Для господина Альтамира пунктуальность — это закон. Следуйте за мной». Каждый шаг Химены по мрамору отдавался, будто молотки били по стеклу. Она чувствовала взгляды, не любопытные, а скорее сочувственные, как на девушку, идущую в клетку со львом. И вот, за поворотом, она врезается в мужчину в безупречном сером костюме. Стакан с кофе взлетает в воздух и мягко, но бесповоротно оказывается на ослепительно белой рубашке. Время остановилось. «Простите, очень извиняюсь», — бормочет она, доставая из сумки салфетку. Мужчина молча поднимает глаза, серые, ледяные. «Думаю, мне стоит представиться», — выдавливает она, пытаясь разрядить обстановку. «Я Химена Аранда, потенциальная новая ассистентка. Ну, по крайней мере, была. До этого момента». Он молчит, как статуя. Пауза становится почти невыносимой. «Я Дамиан Альтамир», — наконец произносит он.
Вот и все. «Пиши пропало», — подумала она. «Извините за кофе, но он был отличный. Колумбийский. Борис говорил, что это свежая партия. На его лице что-то дрогнуло. Мелькнула эмоция, может, даже намек на усмешку, но исчезла тут же. «Вы много говорите, мисс Аранда, только когда нервничаю, или голодна, или вообще не сплю», — выдохнула она. Сотрудница, стоящая поблизости, чуть не уронила папку от шока. «В мой кабинет», — коротко бросил он и пошел, не оборачиваясь. Химена поспешила за ним, чувствуя на себе взгляд той самой сотрудницы. «Он всегда такой милый? Или сегодня у меня особенный тариф?» — прошептала она. «Ты уже подписала себе приговор», — тихо ответила та. Внутри офиса стекло, минимализм и панорама на Мехико, будто мир лежал у ног его владельца. «Знаете, почему я вас нанял?» — спросил он, даже не глядя. «Из-за первого впечатления?» — попыталась пошутить Химена. Он поднял ее резюме. Магистратура, коммуникации, рекомендации. «Мне нужен человек, который умеет говорить», — сказал он. «Мы выходим на международные рынки. Ваше первое задание — презентация для японских инвесторов. Через неделю». «Я справлюсь», — кивнула она, хотя внутри все перевернулось. «В следующий раз ты узнаешь, что скрывает ее старенький блокнот, и почему Альтамир вдруг перестает быть просто начальником. Не проморгай. Если ты все еще здесь, возможно, ты неравнодушен к историям, в которых холод встречается с теплом. Оставь пару слов, если хоть раз чувствовал, что тебе дают шанс, вопреки всему. А мы продолжаем». Неделя пролетела, как в тумане. Кофе, бессонные ночи, утренние зумы, блокнот, который она заполняла на лету, и взгляд Альтамира, в котором было что-то неуловимое. Работать на Дамиана — это не просто быть ассистенткой. Это как танцевать вблизи обрыва. Волнительно, страшно и странным образом захватывающе. Она быстро поняла, ему нужно не подчинение, а результат. И результат она собиралась дать. В пятницу, когда солнце клонилось к горизонту, он зашел в ее кабинет. «Что вы так увлеченно пишете?» Химена инстинктивно захлопнула блокнот. «Просто заметки. Я ненавижу ложь больше, чем ошибки». Она замерла, а потом, будто приняла вызов, протянула ему тетрадь. На страницах не просто списки задач. Там были отрывки, метафоры, мысли, почти стихи. Здание Альтамира — стеклянная крепость. Здесь воины носят армани, а их оружие — острые фразы в договорах. Здесь никто не кровоточит, но все в шрамах. Он молча листал, взгляд стал непроницаемым. «У вас есть талант», — наконец произнес он, — «но вам нужен фокус». «Это был комплимент?» — приподняла бровь Химена. «Профессиональное замечание. Я просмотрел вашу презентацию. Она приемлема. Для Альтамира это как аплодисменты стоя. Вы представите ее лично. Завтра в Монтерее. Завтра. Вылет в 8. Частный борт. Это не просьба. Ночь прошла как в тумане. Утро началось в роскошном салоне частного самолета. Итальянская кожа, запах дерева и абсолютная тишина. Химена смотрела в иллюминатор. Альтамир в ноутбук. «Вы вообще отдыхаете? А вы?» «Не глядя», — ответил он. «Видела, как вы пишете до 2 ночи». «Система фиксирует вход на сервер», — ответил он. «Это не слежка, это эффективность». Впервые за все время он задержал на ней взгляд. «Почему вы столько пишете?» Она замерла. Это был не просто профессиональный интерес, потому что слова — единственное, что помогает мне понимать мир. Назвать — значит приручить. А вы что пытаетесь понять? Он ничего не ответил, но его глаза дрогнули, и в этом молчании было больше откровенности, чем в словах. Дальше отель, 1 номер и лунный свет на балконе. Ты ведь не хочешь прерывать эту историю именно сейчас?
Роскошный отель в Монтерии встретил их приветственным лобби, мерцающим мрамором и рецепционисткой с натянутой улыбкой. «Ваш люкс готов, господин Альтамир». «Должно быть 2 комнаты», — вмешалась Химена, чувствуя, как напряглось все тело. «Боюсь, бронирован только 1 номер. С гостиной и раскладным диваном». «Это ошибка моей помощницы», — резко отрезал Дамиан, и они направились к лифту. Поднимаясь вверх, сердце Химены колотилось. 1 номер. Выходные. И этот человек, о котором она теперь знала гораздо больше, чем хотела бы. Когда дверь люкса открылась, она сделала шаг вперед и повернулась к нему с дерзкой полуулыбкой. «Спокойно. Я не кусаюсь, если меня не провоцировать». Часы показали 2:00 ночи. Она вышла на балкон. Ночной Монтерей растянулся внизу, как ковер из огней. Горы за городом чернели силуэтами. Спать не хотелось. Не от дивана, от мыслей. Он был рядом, за дверью. Его тень в голове. «Бессонница?» — прозвучал низкий голос позади. Он стоял в одних черных пижамных брюках. Его торс освещался лунным светом. «Ночи всегда были моими», — прошептала она. «В них мысли становятся чище. А какие мысли не дают вам уснуть, мисс Аранда?» «Просто Химена в 2:00 ночи». Она улыбнулась. Они молчали, смотря на мерцающий город. Не было ни напряжения, ни страха, только редкое, хрупкое спокойствие. «Почему вы пишете?» — снова спросил он. «Моя мама была учителем литературы», — сказала она, сама удивляясь, что делится этим. «Она читала мне сказки, где слова соединяли невозможное. Когда она умерла, писать стало моим способом продолжать с ней разговор». Он кивнул, медленно. «А что привело вас в бизнес?» «Ожидание. Я 3-е поколение Альтамиров. Все было решено задолго до меня». «Но были мечты?» — тихо спросила она. Он отвел взгляд. «Астрономия. Я картографировал звезды с крыши нашего дома. И что случилось с телескопом?» Отец его убрал. Сказал: «Несерьезно». На сердце Химены легла внезапная нежность. «Звезды всегда наши», — сказала она почти шепотом. «Надо просто вспомнить, как на них смотреть». И тогда их взгляды пересеклись. Тишина между ними была как теплая вода, не пугающая, а принимающая. Барьеры начали трескаться. Утром все вернулось на свои места. Деловые костюмы, презентации, жесткие выражения лиц. Но когда Химена вышла перед японскими инвесторами, голос ее звучал твердо, четко, глубоко. Когда все закончилось, главный представитель поклонился. «Ваша команда по-настоящему понимает нашу культуру». Альтамир лишь кивнул, но его глаза сказали больше, чем любые слова. А знаешь, что происходит, когда самое упрямое из всех все-таки попадает в сердце самого Холодного? Если ты дочитал до этого момента, возможно, в тебе тоже живет тот, кто верит в силу слов и честных чувств. Поделись, какой момент зацепил тебя. Это больше, чем просто история. Это зеркало. Вечер после презентации был полон недосказанных слов и вкрадчивых взглядов. В панорамном ресторане отеля, среди звона бокалов и шепота элиты, они сидели напротив друг друга, будто в отдельном измерении. «Какой твой самый большой страх?» — спросила Химена, когда бокал с красным вином уже был наполовину пуст. «Провал?» — автоматически ответил он. «Это заученный ответ», — покачала головой она. «Я хочу услышать настоящий». Он смотрел на нее, оценивая степень доверия, а потом выдохнул: «Неважность. Построить все это и понять, что это ничего не значит». «А для кого должно значить?» — мягко спросила она. Ответа не было, только молчание, в котором дышала правда. Вернувшись в люкс, она остановилась у двери в свою часть номера. Луна проливала серебристый свет, рисуя на полу изящные узоры. «Спасибо, что доверился мне с этой презентацией», — тихо произнесла она.
«Я знаю, что ты говоришь не только о работе», — ответил он, стоя слишком близко. «У тебя дар», — продолжил он, глядя прямо в ее душу. «Ты видишь то, что другие не замечают. Как ты смотришь на звезды? Расстояние между ними исчезло. Поцелуй начался с вопроса и стал ответом на все. Он был мягким, потом жадным. Руки Альтамира обнимали ее лицо с такой нежностью, будто боялись потерять. А пальцы Химены вцепились в его рубашку, будто от этого зависела ее реальность. Время остановилось. Когда они, запыхавшись, отстранились, она увидела в его глазах нечто, чего никогда там не было. Уязвимость. И испугалась. «Это ошибка», — прошептала она. Он замер. «Почему твой голос дрожит?» «Потому что я не хочу быть еще одной историей в твоей книге, Дамиан. Я не временная глава. Я заслуживаю быть героиней, не сноской». И она ушла, закрыв за собой дверь и опершись на нее спиной, пока по щекам катились слезы. Он остался по ту сторону, рядом. И бесконечно далеко. Есть встречи, после которых невозможно остаться прежним, а есть возвращения, которые разрушают даже то, что не успело родиться. Если хоть раз терял что-то важное, ты поймешь. Обратный путь в Мехико прошел в тишине, холодной, деловой, тщательно выстроенной. Он говорил строго по делу, она отвечала кратко. Но между строк все еще витал тот поцелуй, о котором они оба молчали, и оба помнили. Неделя прошла в буре дел. Химена безупречна. Расписание, встречи, письма — все работало как часы. Коллеги удивлялись. Она продержалась больше месяца, словно нарушила проклятие всех предыдущих ассистенток. Но только она знала, что ночами пишутся страницы. О мужчине с глазами шторма. О звездах, которые были и которые больше не ее. В четверг, разбирая документы в пустом офисе, она услышала знакомый голос. «Мне нужен текст для Fortune. Колонка о бизнес-инновациях». С каким акцентом? Свежим, нестандартным, не как у корпоративных роботов. «Мне нужна твоя перспектива». Это был не просто приказ, это было доверие. «Я подготовлю черновик к утру. Сегодня останься после работы». В 9 вечера офис опустел, она дописывала статью, когда он вошел. Ослабленный галстук, рукавы закатаны, усталость и что-то еще. «Закончил», — сказал он. «Это великолепный текст». «Он честный», — тихо ответила она. Он подошел ближе. «Я отправлю его со своей подписью, но хочу, чтобы ты писала больше, как мой призрачный соавтор». Пауза. «А что касается Монтерея...» «Это был момент слабости», — сказала она, поднимая руку. «Мы справимся. Мы профессионалы». На его лице странная смесь. Разочарование, облегчение. Следующая неделя прошла в новом ритме. Она писала для него речи, статьи. Он сиял на публике. Но никто не знал, чьими словами он говорил. Между ними возникла тишина, наполненная не словами, напряжением. Взгляды, мимолетные прикосновения, поздние ужины в офисе. Все напоминало, это не прошло. Твоя последняя колонка вызвала запросы от Forbes, El Tiempo и одного японского издания, сказал он однажды. «Ты визионер», усмехнулась она. «Визионер-призрак», поправил он. «А тебе стоит подписать следующую статью своим именем. А как же акционеры, если узнают, кто настоящий автор?» Он взглянул на нее серьезно. «Мне плевать». «С каких пор?» Он улыбнулся впервые по-настоящему. «С тех пор, как ты пролила на меня кофе и не извинилась по регламенту». Смех, легкий, искренний, заполнил пространство. Они смеялись вдвоем, а потом, как всегда, замолчали. Телефон зазвонил. Он резко взял трубку. «Благотворительный вечер. В субботу». «Все подтверждено?» «Да. И я хочу, чтобы ты пошла со мной. Как ассистентка. Как спутница». Сердце Химены вздрогнуло. «Думаю, это неуместно».
Ничто из того, что происходит между нами, неуместно. А ты бы остался, если почувствовал, что все идеальное рушится от одного взгляда? Иногда, чтобы переписать финал, нужно пройти через предательство, а иногда отпустить. Платье изумрудного цвета обтягивало фигуру Химены, как влитое. Они вошли вместе, под руку, уверенно. Разговоры стихли, потом возобновились, как шепот ветра в кулуарах. «Все на нас смотрят», — прошептала она. «Пусть смотрят», — ответил он, кладя руку ей на талию, словно утверждая: «Она моя». Медленный вальс, струнный квартет, искры в его глазах. «Почему ты так на меня смотришь?» — спросила она. «Потому что я больше не могу притворяться, что ты просто ассистентка». И в тот момент она увидела ее. Женщина в алом платье. Безупречная укладка, опасный взгляд. Рамина Вальверде. «Кто это?» «Моя бывшая невеста», — сдержанно сказал Дамиан. Следующие дни были как сон. Скрытые взгляды стали прикосновениями. Разговоры — шепотом. Никто не говорил вслух, но корпорация знала, между ними что-то есть. «Ты играешь с огнем», — сказала Каролина. «Не знаю, о чем ты», — ответила Химена. «Все говорят «ты» и Альтамир, и все ждут, когда вы сгорите». И тогда Рамина снова появилась, в безупречном костюме, с улыбкой, как у хищника. «Ты должно быть та самая ассистентка. Приятно познакомиться. Мы ведь почти семья». «Я на 8-й неделе беременности», — добавила она, не отрывая взгляда от Химены. Время остановилось. Химена смотрела на Дамиана. «Это правда?» «Все сложно». Это не ответ. Она собрала вещи. «Поздравляю вас. Завтра я подам в отставку». «Подожди». «Спасибо, что показал. Я не часть твоей истории. Я была ошибкой». И она ушла. Сквозь холл, в котором все еще витал запах кофе, смешанный с обманом. 3 недели спустя. Он перечитывал ее письмо. «Есть любви, как кометы. Яркие, но обреченные. Наша даже не вспыхнула. Была спичкой в шторме. Но все же светило, пока длилось. Он знал, потерял. Из-за страха, из-за прошлого. Рамина — ложь. Ни беременности, ни любви. Только контроль. Он собрал документы. «Куда ты?» — спросила она. «Туда, где есть свет». Дождь лил стеной. Химена сидела у окна и писала. Анонимный блог о корпоративной власти набирал подписчиков. Но это было не о бизнесе. Это было о нем. И когда в дверь постучали, она не удивилась. Дамиан стоял с мокрым пакетом в руках. «Это тебе». Внутри книга. Ее книга. Невысказанные слова, ее имя золотыми буквами. Открыла. На первой странице надпись от руки. «Женщине, которая научила меня снова смотреть на звезды. Ты выйдешь за меня, даже если это значит спорить о кофе каждое утро». «Это слишком рано», — прошептала она. «Нет», — улыбнулся он, — «мы уже пишем эту историю, слово за словом. А как же Альтамира? Там все еще порядок. Но теперь у меня есть телескоп». «Я согласна», — сказала она, улыбаясь сквозь слезы. Их поцелуй на фоне ночного города был теплым, как первая весна после долгой зимы, потому что иногда, чтобы стать главным героем, нужно уйти. Чтобы тебя нашли. А теперь твоя очередь. Расскажи, в какой момент эта история заставила тебя остановиться и почувствовать. Или просто напиши «Я здесь». Ведь, как узнала Химена, у каждого своя история, и каждый заслуживает, чтобы его услышали. До скорого на нашем канале.